Вот прошел урок последний, наступают лето дни, ожидая отдых летний, очень радуемся мы, чтоб каникулы на пользу и тебе, и мне пошли. Помни заповеди Божьи, ими только ты живи. Давно-давно Господь оставил народам мира 10 правил. Хороший каждый человек их помнить должен весь свой век. Господь избрал народ еврейский, чтоб в суете земной, житейской, законы людям принести и души грешные спасти. Бог 10 заповедей дал, чтоб Моисей их передал евреям под горою ждущим и всем когда-либо живущим. Мы все должны их выполнять, и вот что Бог велел принять. Заповедь первая. Я Господь, Бог твой, да не будет у тебя других богов. Есть один лишь Бог, Отец, мира нашего Творец, вся вселенная. Она Господом сотворена, среди тысячи миров нет у нас других богов. Заповедь вторая. Не делай себе кумиров и не поклоняйся им. Есть кумиры вместо Бога, сотворить их можно много. И певцы, и футболисты, и модели, и артисты. Это все простые люди. Поклоняться им не будем. Сердце Богу отвори и кумиров не твори. Заповедь 3. Не произноси имени Господа Бога напрасно. Имя Божье – это ясно. Повторять нельзя напрасно. На колени становись, скромно Богу помолись. Имя Божье почитай, в суете не повторяй. Заповедь 4. Помни день субботний, 6 дней работая, 7 Господу, с понедельника с утра станем делать все дела, в воскресенье в церковь мы пойдем, после церкви отдохнем. Заповедь 5. Почитай отца твоего и мать твою, и продлятся дни на земле твоей. Чтобы жить, прожить на 5, нужно старших уважать, папу с мамой почитать, не дерзить, не обижать, слушать их без лишних слов, будешь счастлив и здоров. Заповедь 6. Не убивай. Бог сказал, не убивай и руки не поднимай, чтобы злое совершить, драки, ссоры заводить. Это есть закон для всех, помни, это страшный грех. Заповедь 7. Не прелюбодействуй. Верность в браке сохраняй, никогда не изменяй. Чистоту храни души и во взрослость не спеши. Заповедь 8. Не кради. Лучше в бедности прожить, чем воришкой в мире быть. Помни, если вором стал, враг всю душу обокрал. Заповедь 9. Не произноси ложного свидетельства. Говорит Господь, не ври, только правду говори. Натворил ли что, признайся, и в содеянном покайся. Только честный человек проживет достойный век. Заповедь 10. Не желай ничего, что ближнего твоего. Напоследок Бог велел, чтоб никто из нас не смел ничего желать чужого. Зависть к этому готова. Не завидуй никому, а порадуйся всему. На каникулы пойдем, не забудем мы о том, заповеди исполнять, Бога в сердце почитать. Аминь.